Кто знает, я начальник управления АТО, поэтому просто не буду вам говорить. это очень больно, когда в зону АТО якобы пытался разобрать оружие, стреляет. Поэтому, когда мы не оружие, мы не полностью все укомплектованы, ребята получили всю, всю форму, все полностью обмандирование, оружие, спецслужбы безопасности, все полностью все есть. Каждый день оно происходит все от стороны пассажиров, потому что банку меда на блоке, она взорвалась. Так называемый СБУ, которая в Луганске, была вольно разойдена. Здорово, Не будем презентуємося. Командиру три ура. Ура! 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 Щиплеки, з пятно, пішов, що ви домой все в гадаєте. Загін виконував завдання по фільтрації на красному лимані стояли. По фільтрації громадян, які заїздять в Славянській. Виконано по громадського порядку та затримання злочинців